Друзья, приветствую всех, с вами снова Максим. Сегодня мы снова обратимся к теме, которая прочно завладела нашими умами на протяжении всего этого года. Это, конечно же, ковид. Значит, неделю, может быть, вы знаете, уже неделю назад в Австрии ввели новые правила локдауна, да, Австрия ушла на такой жесткий локдаун. А какие же эти правила, я так и не досужился до сих пор узнать, что мне можно, что мне нельзя делать. Поэтому сегодня, друзья, мы прочитаем с вами такую статью, которая подытоживает все основные правила. Аудио нет, я буду сам читать. Ну и, конечно же, лексика у нас будет очень интересная в этот раз. Очень много будет новых, незнакомых, сложных слов. Поэтому с помощью этого видео, друзья, во-первых, конечно же, я преследую цель дать вам новую лексику. Ну а во-вторых, узнать, что же мне можно делать и что нельзя. Ну а в-третьих, конечно, вам может быть тоже интересно узнать, какие меры принимаются в других странах. Итак, друзья, у нас статья, которая называется «Lockdown, die neuen Regeln im Überblick» – краткий обзор новых правил. Поехали, друзья. In Österreich tritt am Dienstag eine deutliche Verschärfung des derzeit aufrechten Lockdowns in Kraft. Die Ausgangsbeschränkungen gelten ganztags und es gibt verschärfte Kontaktbeschränkungen. Erlaubt sind nur noch Treffen mit dem Lebenspartner, einzelnen engsten Angehörigen bzw. einzelnen wichtigen Bezugspersonen. Der Handel muss mit wenigen Ausnahmen zu sperren. Die Schulen wechseln komplett auf Fernunterricht. Dauer. Die Maßnahmen treten am Dienstag in Kraft und bleiben vorerst bis 6. Dezember aufrecht. Ausgangsbeschränkungen. Die eigenen privaten Wohnbereich darf man nur noch aus bestimmten Gründen verlassen, und zwar rund um die Uhr. Erlaubt bleibt die Fahrt in die Arbeit, der Einkauf von Grundgütern und der Gang zur medizinischen Versorgung. Auch der Aufenthalt im Freien zur körperlichen und physischen Erholung ist gestattet. Etwa Spaziergänge und Individualsport. Auch die Betreuung unterstützungsbedürftiger Personen fällt unter die Ausnahmen. Ebenso der Friedhofsgang, der Besuch religiöser Einrichtungen oder die Versorgung von Tieren. Raus darf man auch zur Abwendung von unmittelbaren Gefahren für Leib, Leben und Eigentum. Kontaktbeschränkungen. Deutlich verschärft werden die Regeln hinsichtlich Treffen mit nicht haushaltszugehörigen Personen. Zu Treffen darf man nur noch dann hinaus, wenn es sich um Kontakte mit dem Lebenspartner bzw. der Lebenspartnerin verhandelt oder um Kontakte mit einzelnen engsten Angehörigen bzw. einzelnen wichtigen Bezugspersonen, mit denen in der Regel mehrmals wöchentlich Kontakt gepflegt wird. Wichtig ist, dass ein Einzelner aus einem Haushalt Mitglieder eines anderen Haushalts treffen oder besuchen darf, wobei deren Anzahl keine Rolle spielt. Es ist nicht erlaubt, dass sich mehrere Mitglieder eines Haushalts mit mehreren Mitgliedern eines anderen Haushalts treffen oder diese besuchen. Zu den engsten Angehörigen zählen laut Gesundheitsministerium die Eltern, volljährige Kinder und Geschwister. Die Frage, wer zu den wichtigen Bezugspersonen gehört, hänge von einer Beurteilung des jeweiligen Einzelfalls ab, hieß es aus dem Resort. Voraussetzung ist regelmäßiger physischer Kontakt. Die Durchführung von Familienfeiern oder vergleichbaren gesellschaftlichen Zusammenkünften stelle jedenfalls kein Grundbedürfnis des täglichen Lebens dar. Diese sind nicht zulässig. Abstandsregeln, Maskenpflicht. Weiter aufrecht bleibt die 1 Meter Abstandsregel im öffentlichen Raum zu nicht haushaltszugehörigen Personen. In geschlossenen öffentlichen Räumen gilt weiter die Pflicht zum Tragen eines Mund-Nasen-Schutzes, MNS. Kinder bis zum vollendeten 6. Lebensjahr sind weiterhin ausgenommen.
Handel, Gastronomie und Dienstleistungen. Der Handel wird bis auf Ausnahmen geschlossen. Weiter offen hat der gesamte Lebensmittelhandel sowie der Gesundheitsbereich, der Agrar- und Tierfutterhandel, Tankstellen, Banken, die Post, Handyshops, Trafiken, Abfallentsorge, Putzereien und Fahrrad- sowie Kfz-Werkstätten. Die Öffnungszeiten bleiben auf 6 bis 19 Uhr limitiert. Die gesamte Gastronomie bleibt für den Kundenbetrieb geschlossen. Abholen von Speisen und Getränken ist zwischen 6 und 19 Uhr gestattet. Lieferservices bleiben rund um die Uhr erlaubt. Alle körpernahen Dienstleistungen bleiben geschlossen, etwa auch Friseur- und Kosmetikstudios sowie Massagepraxen. Schulen und Kindergärten. Schulen wechseln komplett in den Fernunterricht. Nach dem Oberstufen nun auch der gesamte Pflichtschulbereich. Betreuung wird es aber weiterhin geben. In Kindergärten wird es weiterhin eine Betreuungsmöglichkeit geben für alle, die eine Betreuung brauchen. Auch in Schulen soll es eine Betreuungsmöglichkeit bei Bedarf geben. An Sonderschulen wird es auch während des Lockdowns Präsenzunterricht geben. Veranstaltungen und Tourismus. Veranstaltungen bleiben weiterhin nahezu komplett untersagt. Ausnahmen gibt es unter anderem für Demonstrationen, religiöse Veranstaltungen sowie Partei- und Politikveranstaltungen. Alle Hotels und Beherbergungsbetriebe bleiben für touristische Zwecke geschlossen. Ausnahmen gibt es etwa für Geschäftsreisende. Sport und Freizeit. Sämtliche Sportanlagen für Amateursportlerinnen und Sportler werden gesperrt, auch jene, bei denen es nicht zu Körperkontakt kommt. Alle Kontaktsportarten im Freizeitbereich sind untersagt, etwa auch Fußball. Individual- und Freizeitsport im Freien bleibt erlaubt, sofern es dabei zu keinem Körperkontakt kommt. Der Profibereich bleibt aufrecht. Sämtliche Freizeiteinrichtungen wie Fitnessstudios, Bäder, Bibliotheken, Museen, Galerien, Museumsbahnen, Kinos, Theater, Konzertsäle, Kabaretts, Tierparks, Freizeit- und Vergnügungsparks bleiben geschlossen. Am Arbeitsplatz, wo es möglich ist, wird Homeoffice empfohlen. Sind weder der 1 Meter Abstand noch andere Schutzmaßnahmen möglich, ist das Tragen eines Mund-Nasen-Schutzes verpflichtend. Spitäle, Alters- und Pflegeheime. In Spitälern ist nur noch ein Besuch pro Woche und Patienten bzw. Patient möglich. Schwangere dürfen vor und nach der Geburt von einer Person begleitet werden, minderjährige und unterstützungsbedürftige Personen von 2 Personen. Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter müssen einmal pro Woche einen Coronavirus-Test machen. Auch in Pflegeeinrichtungen ist nur ein Besuch pro Woche und Patientin bzw. Patient möglich. Begräbnisse und Religionsübung. An Begräbnissen dürfen wie bisher maximal 50 Personen teilnehmen. Dabei gilt die Mindestabstandsregel und MNS-Pflicht. In Innenräumen von Religionsgemeinschaften muss jedenfalls ein Mund-Nasen-Schutz getragen werden. Так, ну что, друзья, вот такая у нас была статья. Я понимаю, что может показаться очень сложной. Действительно, это настоящий живой язык, как мы видим. Но ничего страшного, давайте мы с вами разберем. Итак, статья у нас называется «Lockdown – Die neuen Regeln im Überblick». Итак, «Lockdown» ну, понятно, да, английское слово. Значит, Die neuen Regeln im Überblick – краткий обзор, Überblick – это обзор новых правил. Итак, in Österreich tritt am Dienstag eine deutliche Verschärfung des derzeit aufrechten Lockdowns in Kraft. В Австрии вступают в силу, значит, tritt
Инкрафт, да, вступает в силу значительная, значит, Deutlich и Verschärfung, да, меры значительного усиления текущего Aufrechten Lockdowns, Aufrecht, уже текущий, который действует, значит, текущего карантина. Die Ausgangsbeschränkungen gelten ganztags. Und es gibt verschärfte Kontaktbeschränkungen. Значит, Ausgangsbeschränkungen, Ausgang – это выход, ну, выход куда-то, да, физический выход, Beschränkung – ограничение. То есть Ausgangsbeschränkungen – ограничение на выход, ну, из дома имеется в виду, действуют ganztags, весь день, и есть verschärfte, да, более строгие ограничения, ну, на контакты с другими людьми, да, Kontaktbeschränkungen. Erlaubt sind nur noch Treffen mit dem Lebenspartner, einzelnen engsten Angehörigen bzw. einzelnen wichtigen Bezugspersonen. Значит, разрешены, erlaubt, разрешены только встречи с, ну, Lebenspartner, да? Leben, жизнь, Partner, партнер, Lebenspartner, партнер по жизни, то есть вашим, значит, партнер по жизни, ну, может быть, имеется в виду, может быть, как бы муж-жена, да, может быть, гражданский муж-жена. Тут все это как бы подходит под Lebenspartner. Значит, отдельные ближайшие родственники, Engst это узкий, ну, имеется в виду также ближайшие, значит, отдельными ближайшими родственниками или отдельными важными, ну, Bezugspersonen, то есть отдельные важные лица. Der Handel muss mit wenigen Ausnahmen zu sperren. Die Schulen wechseln komplett auf Fernunterricht. Значит, торговля, der Handel, торговля, handeln, торговать. Значит, торговля должна за некоторыми исключениями zu sperren, закрыться, а школы полностью переходят, wechseln, wechseln, как бы изменять, переключаться на Fernunterricht. Fern, далеко, Unterricht, урок. Значит, Fernunterricht – это дистанционное обучение. Так, первое у нас Dauer. Dauer – это продолжительность. Die Maßnahmen treten am Dienstag in Kraft und bleiben vorerst bis 6. Dezember aufrecht. Значит, эти меры, Maßnahmen – это меры, мероприятия, вот эти все, вступят в силу, уже выучили мы сами, treten in Kraft, да, in Kraft treten. Комбинация словосочетаний означает вступать в силу во вторник и будут действовать, значит, forest, до тех пор, ну или пока что, до 6 декабря. Значит, Ausgangsbeschränkungen, уже выучили это слово, да, ограничение на выход из дома имеется в виду. Den eigenen privaten Wohnbereich darf man nur noch aus bestimmten Gründen verlassen. Und zwar rund die Uhr. Значит, теперь свою собственную, вот, eigenen privaten Wohnbereich, да, свою собственную частную жилую зону, если бы свою квартиру, дом, можно покидать только aus bestimmten Gründen, из, по определенным причинам. И это, значит, запомните словосочетание, друзья, rund die Uhr обозначает круглосуточно. Часто пишут на магазинах, на чем еще, там arbeiten rund die Uhr. Значит, круглосуточно, постоянно работаем, значит, это круглосуточно. Erlaubt bleibt die Fahrt in die Arbeit, der Einkauf von Grundgütern und der Gang zu medizinischen Versorgung. Значит, разрешенным, erlaubt, вообще erlauben, надо разрешать, erlaubt. Ну, разрешенными остаются поездки на работу, покупка Grundgüter, значит, Grund – это какая-то основа, база, а Gütern – это товары. То есть Grundgüter – это предметы первой необходимости. И, значит, поход, Gang, да, обращение, поход за медицинской помощью. Auch der Aufenthalt im Freien zur körperlichen und physischen Erholung ist gestattet. Etwa Spaziergänge und Individualsport. Также разрешено проводить время. Aufenthalt – это, значит, проведение времени, да, на открытом воздухе, im Freien, то есть на свободе, да, im Freien, имеется в виду на открытом воздухе, для физического и психологического отдыха. Например,
прогулки и индивидуальные занятия спортом. То есть, что, друзья, тут имеется в виду, что сейчас как бы нельзя просто из дома выходить просто так, да? Оправданием может являться то, что вы пошли погулять, да, то есть нельзя просто пойти там пиво попить, грубо говоря, а вот пойти погулять там с собакой или просто побегать, там, или просто погулять можно. Ну, это, конечно, делается для того, чтобы люди просто не шастали без дела. Не знаю, как они это доказывают, но я слышал уже про штрафы. Значит, aus auch die Betreuung unterstützung bedürftige Personen fällt unter die Ausnahmen. Ebenso der Friedhofsgang, der Besuch religiöser Einrichtungen oder die Versorgung von Tieren. Значит, также забота о людях, значит, сложное слово, unterstützungsbedürftige Personen, значит, то есть люди, нуждающиеся в Unterstützung. Unterstützung – это поддержка, помощь, то есть люди, нуждающиеся в поддержке. Значит, забота о людях, нуждающихся в поддержке, относится к исключениям. Точно так же, как и походы на кладбище, Friedhof, да, у нас на кладбище, посещение религиозных учреждений или уход за животными. Raus darf man auch zu Abwendung von unmittelbaren Gefahren für Leib, Leben und Eigentum. Значит, raus, значит, выходить можно из дома. Интересно, zu Abwendung, чтобы предотвращать, для предотвращения von unmittelbaren Gefahren, чтобы предотвращать предотвращение непосредственной опасности для Leib, для жизни, здоровья und Eigentum, и имущества. Ну, то есть, грубо говоря, если, друзья, вас дома убивают, грабят, вы имеете право выйти на улицу, и вам за это ничего не будет. Звучит, конечно, интересно. А вот если бы этого правила не было, нельзя было выходить, друзья, понимаете? Так, ладно, хорошо. Значит, контакт beschränkungen. Ограничение контактов. Deutlich verschärft werden die Regeln hinsichtlich Treffen mit nicht haushaltszugehörigen Personen. Значит, deutlich, значительно ужесточаются правила встреч с людьми, не принадлежащими к семье. Значит, тут haushaltszugehörige, да? Haushalt – это вообще хозяйство, как бы домохозяйство, то есть ваша вот, ну, по сути, семья. То есть haushaltszugehörigen Personen, персоны, принадлежащими к вашей, к вашему домохозяйству, да? Ну, домохозяйство – некрасивое слово, к вашей семье, которая имеется в виду, живет вместе, конечно же, в одном как бы haushalt, да, в одном доме. Zu treffen darf man nur noch dann hinaus, wenn es sich Kontakte mit dem Lebenspartner bzw. Lebenspartnerin handelt oder Kontakte mit einzelnen engsten Angehörigen bzw. einzelnen wichtigen Bezugspersonen, mit denen in der Regel mehrmals wöchentlich Kontakt gepflegt wird. Значит, встречаться можно, значит, zu treffen darf man, да, значит, встречаться можно только в том случае, если речь идет о контакте с, ну, с вашим Lebenspartner, разбирали, с вашим спутником жизни, или контакты с отдельными ближайшими родственниками, или отдельными важными лицами, с которым in der Regel, значит, Regel – это правило, in der Regel, как правило, контакты обычно поддерживаются mehrmals wöchentlich, то есть много раз или несколько раз в неделю. То есть теми людьми, с которыми вы обычно встречаетесь часто, имеется в виду. Wichtig ist, dass ein Einzelner aus einem Haushalt Mitglieder eines anderen Haushalts treffen oder besuchen darf, wobei deren Anzahl keine Rolle spielt. Значит, важно, wichtig ist, да, важно, что только вот этот Einzelner, ну, имеется в виду Einzelner, вообще-то одинокий, один кто-то, да, имеется в виду, что только один человек из одной вот, того хозяйства, из одной семьи может встречаться или навещать членов другой семьи, независимо от их количества. Es ist nicht erlaubt, dass sich mehrere Mitglieder eines Haushalts mit mehreren Mitgliedern eines anderen Haushalts treffen oder diese besuchen. То есть не разрешается нескольким членам одной семьи
встречаться или навещать нескольких членов другой семьи, да, то есть из вашей семьи может один только кто-то, один выбранный, ходить в гости к кому-то, а вот уже всей семьей вы не можете пойти в другой семье в гости. Так, zu den engsten Angehörigen zählen laut Gesundheitsministerium die Eltern, volljährige Kinder und Geschwister. К ближайшим родственникам относятся, по данным, ну, согласно, Gesundheitsministerium, это у нас Министерство здравоохранения, да, по данным Министерства здравоохранения, родители, volljährige, это имеется в виду, взрослые уже дети, и Geschwister, Geschwister – это братья и сестры. Die Frage, wer zu den wichtigen Bezugspersonen gehört, hänge von einer Beurteilung des jeweiligen Einzelfalls ab, hieß aus dem Resort. Значит, вопрос о том, кто принадлежит к этим вот важным, ну, Bezugspersonen, к этим важным референтным, к этим важным лицам. Кто такие важные лица, да? То есть там, помните, у нас были члены семьи, еще какие-то важные лица. Кто такие важные лица? Так вот, это зависит от оценки, eine Beurteilung des jeweiligen Einzelfalls, то есть от, зависит от оценки конкретного случая, так это прозвучало, hieß es aus dem Resort, прозвучало из департамента, ну, имеется в виду здравоохранения. Voraussetzung ist regelmäßige physische Kontakt. Условие, Voraussetzung – это условие, предпосылка, условием является регулярный физический контакт с этими персонами. Die Durchführung von Familienfeiern oder vergleichbaren gesellschaftlichen Zusammenkünften stellt jedenfalls kein Grundbedürfnis des täglichen Lebens dar. Diese sind nicht zulässig. Значит, проведение семейных торжеств, Familienfeier, да, помните нашу предыдущую статью, значит, проведение семейных торжеств или аналогичных общественных, gesellschaftliche, значит, gesellschaft – это у нас общество, gesellschaftliche Zusammenkünfte – это общественные мероприятия, не являются основной потребностью повседневной жизни, да, Grundbedürfnis – такая основная базовая потребность повседневной жизни, и они не разрешены. Так, следующий у нас, друзья, пункт – Abstandsregeln, Maskenpflicht. Значит, Abstandsregeln – это правило соблюдение дистанции, Abstand – это дистанция, Regeln – правило, Abstandsregel, соответственно, это правило, ну, дистанции, ну и Maskenpflicht, маска – это маска, Pflicht – это обязанность, Maskenpflicht – это обязанность или требование ношения маски. Weiter aufrecht bleibt ein, die 1 Meter Abstandsregel im öffentlichen Raum zu nicht haushaltszugehörigen Personen. Значит, остается действующим правило социальной дистанции в 1 метр, ein Meter Abstandsregel, да, прямо вот такое, как одно слово, значит это метр, ну, правило 1 метра в общественном месте для людей, не принадлежащих к одному Haushalt, да, мы уже выяснили, это у нас как бы одного домохозяйства. Im geschlossenen öffentlichen Räumen gilt weiter die Pflicht zum Tragen eines Mund-Nasen-Schutzes, MNS. Значит, в закрытых общественных местах по-прежнему действуют правила, обязанность, Pflicht, да, ношение маски, вот это вот MNS, это Mund-Nasen-Schutz, то есть лицо, нос, ну, как бы, рот, нос, защита, да, то есть, ну, это сочетание слов Mund-Nasen-Schutz обозначает, по сути, маску, то есть требуется ношение маски. Kinder bis zum vollendeten sechsten Lebensjahr sind weiterhin ausgenommen. Значит, дети в возрасте до 6 лет по-прежнему, weiterhin, по-прежнему от этого ausgenommen, то есть исключены, то есть они от этого освобождены. Handel, Gastronomie und Dienstleistungen. Торговля, гастрономия, ну, общественное питание, гастрономия и услуги. Der Handel wird bis auf Ausnahmen geschlossen. Торговля закрыта bis auf Ausnahmen, то есть за некоторыми исключениями. Weiter offen hat der gesamte Lebensmittelhandel sowie der Gesundheitsbereich, der Agrar- und Tierfutterhandel,
Tankstellen, Banken, Depost, Handyshops, Trafiken, Abfallentsorge, Putzereien und Fahrrad sowie KFC-Werkstätten. Значит, все еще открыто. Торговля продуктами питания, Lebensmittel, да, Lebensmittel у нас продукты питания, а также Gesundheitsbereich, то есть сектор здравоохранения, торговля аграр und Tierfutterhandel, значит, торговля сельскохозяйственными продуктами и кормами для животных, Tankstellen, автозаправки, Banken, банки, Depost, почта, Handyshops, ну это магазины вот этих мобильных телефонов, Trafiken, Trafik это табачные магазины, торгующие табачными изделиями, Abfallentsorger, ну компании по утилизации отходов, Abfall это вот мусор, да, отходы, Entsorgen это как бы это все убирать, то есть компании по утилизации отходов, Putzereien, ну это как бы компании по уборке, от Putzen, значит, убираться, да, по уборке, и мастерские для Fahrrad und KFC, значит, мастерские для велосипедов и автомобилей, по обслуживанию велосипедов и автомобилей. Die Öffnungszeiten bleiben auf 6 bis 19 Uhr limitiert. Значит, время работы по-прежнему ограничено с 6 до 19 часов. Die gesamte Gastronomie bleibt für den Kundenbetrieb geschlossen. Вся гастрономия, ну, все то есть рестораны, там, кафе, да, остается закрытой для посетителей. Abholen von Speisen und Getränken ist zwischen 6 und 19 Uhr gestatten. Значит, abholen – это забор, ну, вы можете забрать, вообще, возможно, оттуда забрать еду и напитки с 6 до 19. Lieferservices bleiben rund die Uhr erlaubt. Службы доставки, Lieferservices, значит, liefern – это доставлять. Ну, сервис, понятно, сервис. То есть службы доставки остаются открытыми, разрешенными rund die Uhr. Помните, да, круглосуточно. Alle körpernahen Dienstleistungen bleiben geschlossen, etwa auch Friseur und Kosmetikstudios sowie Massagepraxen. Все körpernahe Dienstleistungen, то есть все услуги körpernah, которые близки к телу, да, то есть все услуги по уходу за телом остаются закрытыми, включая парикмахерские, косметические студии и массажные кабинеты. Так, следующее, друзья, важный для меня особенно пункт. Schulen und Kindergärten, школы и детские сады. Schulen wechseln komplett in den Fernunterricht. Nach dem Oberstufen nun auch der gesamte Pflichtschulbereich. Значит, школы полностью переходят на дистанционное обучение. После вот Oberstufen, тут школа, как бы средняя школа, она разделена на Unterstufe, 4 класса, и получается с 5 по 8. И потом еще, ну вернее нет, значит, ну как бы средняя школа тоже делится на два подраздела, как бы есть нижняя часть средней школы и верхняя часть. Так вот, вот эти вот верхняя часть школы, она как бы уже была, поэтому после как бы вот этого верхнего уровня, который уже был закрыт, Oberstufen, да, вот эти верхние ступени, теперь переходят на дистанционное обучение все, вообще все обязательное школьное образование, то есть школы полностью переходят на дистанционное обучение. Betreuung wird es aber weiterhin geben. Однако вот этот Betreuung это продленка для школы, то есть это продленка, это хорт, то, что еще называется, все еще будет. То есть можно будет детей там в школе оставлять, если уже куда их некуда вообще деть. In Kindergärten wird es weiterhin eine Betreuungsmöglichkeit geben für alle, die eine Betreuung brauchen. В детских садах по-прежнему будет открыта возможность для посещения, вот это вот посещение для тех, кто в ней нуждаются. Bei Bedarf, да, Bedarf. Тех нуждается. Auch in Schulen soll es eine Betreuungsmöglichkeit bei Bedarf geben. Также в школах при необходимости должна быть вот эта вот возможность. Эта возможность. An anderen Schulen wird es auch während des Lockdowns Präsenzunterricht geben. Значит, Sonderschule, это специальная, особенная школа. Ну, это обычная школа для детей с отклонениями, там, с инвалидностью или с каким-то умственным
проблемами. Поэтому вот этих вот особенных специальных школах даже во время изоляции будет презенцунтери, будет преподавание в классе. То есть для них, по сути, ничего не меняется. Значит, Veranstaltungen und Tourismus. Мероприятия и туризм. Veranstaltungen bleiben weiterhin nahezu komplett untersagt. Ausnahmen gibt es unter anderem für Demonstrationen, religiöse Veranstaltungen sowie Partei- und Politikveranstaltungen. Значит, мероприятия, Veranstaltungen, мероприятия, какие-то события, да, организационные, по-прежнему практически полностью запрещены, за исключениями, это UA, друзья, это unter anderem, то есть среди другого, среди остального, с исключением среди другого для демонстраций, религиозных мероприятий, а также партийных и политических событий. Alle Hotels und Beherbungs, значит, нет, Beherbergungsbetriebe. Beherbergungsbetriebe bleiben für touristische Zwecke geschlossen. Все отели, вот эти вот Beherbergungsbetriebe, это объекты размещения людей, да, то есть отели, там всякие хостелы имеются, то есть все остальное, остаются закрытыми для туристических, туристische Zwecke, Zweck это цель, туристische Zwecke для туристических целей. Ausnahmen gibt es etwa für Geschäftsreisende. Исключение есть для, ну, Geschäft, Geschäft это бизнес, как бы дело, то есть Geschäftsreisende, путешествующих по бизнесу, по делам, не для туризма имеется в виду. Так, следующее у нас, друзья, Sport und Freizeit. Так, давайте так поставим. Sport und Freizeit. Спорт и в свободное время. Sämtliche Sportanlagen für Amateursportlerinnen und Sportler werden gesperrt. Auch jene, bei denen es nicht zu Körperkontakt kommt. Значит, все спортивные, эти вот sämtliche, это все без исключения спортивные сооружения, для спортсменов-любителей, аматуа, да, аматуа, это непрофессиональные спортсмены, будут закрыты, в том числе те, где нет körperkontakt, физического контакта. То есть все, что как бы внутри этих зданий, закрыто. Alle Kontaktsporten im Freizeitbereich sind untersagt auch etwa, etwa auch Fußball. Все контактные виды спорта для, ну, для, для, которые занимаются людьми для отдыха, im Freizeitbereich, да, запрещены, в том числе футбол. Individual und Freizeitsport im Freien bleibt erlaubt, sofern es dabei zu keinem Körperkontakt kommt. Индивидуальные и развлекательные виды спорта на открытом воздухе разрешены при отсутствии физического контакта. Der Profibereich bleibt aufrecht. Профессиональный спорт остается, ну, bleibt aufrecht, то есть остается в силе, то есть он разрешен. Профессионалам тренироваться можно. Sämtliche Freizeitanrichtungen wie Fitnessstudios, Bäder, Bibliotheken, Museen, Galerien, Museumsbahnen, Kinos, Theater, Konzertsäle, Kabaretts, Tierparks, Freizeit- und Vergnügungsparks bleiben geschlossen. Значит, все, sämtliche Bäder, все без исключения объекты, ну, Freizeitanrichtungen, все объекты проведения свободного времени, такие как фитнес-студии, большая боль для меня, друзья, никуда не сходить, значит, ну ладно. Значит, фитнес-студии, бассейны, библиотеки, музеи, галереи, значит, какие-то вот Museumsbahnen, то есть музейные вот железные дороги, кинотеатры, театры, концертные залы, кабаре, зоопарки и также парки отдыха и развлечений, это Vergnügungspark, парк развлечений, остаются закрытыми. Так, значит, am Arbeitsplatz, на рабочем месте. Wo es möglich ist, wird Homeoffice empfohlen. Где это возможно, рекомендуется, ну, Homeoffice, да, работа из дома. Sind weder der 1 Meter Abstand noch andere Schutzmaßnahmen möglich, ist das Tragen eines Mund-Nasen-Schutzes verpflichtend. Значит, если невозможно, ни расстояние ни в один метр, помните, weder noch, ни-ни, значит, ни расстояние в один метр, ни другие защитные меры, то ношение маски является обязательным. Шпитале, Альтес и Пфлегехайме.
больницы и дома престарелых. Не дома престарелых, да? In Spitälern ist nur noch ein Besuch pro Woche und Patientin bzw. Patient möglich. Значит, в больницах возможно только одно посещение пациента, ну, или пациентки в неделю. Schwangere dürfen vor und nach der Geburt von einer Person begleitet werden. Minderjährige und unterstützungsbedürftige Personen von zwei Personen. Значит, беременные, schwangere, беременных женщин может сопровождать только один человек до и после родов. Несовершеннолетних, minderjährige, это несовершеннолетних, и лиц, нуждающихся в поддержке, два человека. Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter müssen einmal pro Woche einen Coronavirus-Test machen. Сотрудники и сотрудницы должны проходить тест на коронавирус один раз в неделю. Auch in Pflegeeinrichtungen ist nur ein Besuch pro Woche und Patienten bzw. Patient möglich. Даже в лечебных учреждениях возможно только одно посещение пациента в неделю. А нужно сказать, друзья, что половина людей, умирающих в Австрии, умирают именно в домах престарелых. Там больше всего этот вирус уносит жизни. Begräbnisse und Religionsausübung. Значит, похороны и религиозные обряды. An Begräbnissen dürfen, wie bisher, maximal 50 Personen teilnehmen. Dabei gilt die Mindestabstandsregel und MNS-Pflicht. Как и прежде, на похороны допускаются не более 50 человек. Действует правило минимального вот этого вот расстояния, да, между ними и обязательное ношение маски. In Innenräumen von Religionsgemeinschaften muss jedenfalls ein Mund-Nasen-Schutz getragen werden. В любом случае, в помещениях Religionsgemeinschaften, религиозных общин, необходимо носить маску. Ну что, друзья, такие у нас правила, которые пошли в, значит, в силу неделю назад и будут длиться еще две недели. Ну а там, как сказали, видно будет, действует в Австрии. Я понимаю, что это был довольно сложный текст, если ваш уровень немецкого пока еще не очень высок. Но, друзья, мы все понимаем прекрасно, что без таких подобных вот живых текстов вряд ли когда-нибудь мы с вами выйдем на какой-нибудь высокий уровень. Так, друзья, теперь все, кто еще не, кому лень, кто еще до этого, значит, не додумался или не хочет этого делать, не подписался на мой канал, давайте все вместе возьмем в руку вот мышку, все вместе, давайте вместе со мной, мы так ведем мышку, наводим на кнопочку, значит, подписаться на моем канале, подписаться, нажимаем на нее, а также, друзья, конечно же, мы ставим, не забываем нажать кнопочку какую, правильно, значит, лайк, значит, и какой там еще есть, share еще можете нажать под конкретное видео. Ну и не забывайте, друзья, конечно, что вы можете в любой момент поддержать автора копеечкой, если нажмете по ссылке под этим или любым другим видео. С вами был Максим, друзья, мы с вами встретимся в следующем видео. Всего хорошего, будьте здоровы, берегите себя и своих, и свои семьи. Всего хорошего, пока-пока.